Вы смотрите программу «Между тем». Я, Дмитрий Аргунов, говорю вам здравствуйте. В стране отмечают высокий уровень поддержки лично президента и властей Российской Федерации. Все ведущие социологические структуры России, Фонд общественного мнения, ВЦИОМ, фиксируют высочайший рейтинг и электоральное и доверие президента Российской Федерации и его поддержку гражданами. Все эти данные в открытом доступе. Уровень одобрения деятельности Путина на посту главы государства превышает цифры его поддержки на выборах 3 года назад, в марте 2018 года. Этому способствовали решения, принятые Путиным за последние 1,5 месяца, начиная от признания ЛНР и ДНР, проведения специальной военной операции на Украине и заканчивая точечными социальными и экономическими поручениями правительству. А также заявления и предложения президента по противостоянию санкционному давлению Запада, давно переросшему в полномасштабную экономическую войну с Россией. Первые меры по поддержке экономики, переход на рубли за газ, восприняты на ура. Абсолютное большинство граждан верят в способность отечественных компаний заменить западные. Это все социология, она скупа на эмоции. Консолидация вокруг Путина способствует его решение по поддержке армии, а также характер ведения специальной военной операции. Главная задача спецоперации – максимально избегать потерь, беречь гражданское население, сохранять инфраструктуру. По всей стране проходят акции по поддержке России и российской армии. Все чаще такие акции проходят и за рубежом. В субботу в центре, внимание, Нью-Йорка состоялась акция протеста против поставок вооружений Украине и в поддержку Донбасса. Это к слову. Увидимся.